Сегодня 23-й, эпопея продолжается. Обложил плиткой. Вот, столешница. Все горит, очень прекрасно. Здесь у нас тоже горит. Единственное, придется еще нарастить трубу. Так. Сейчас труба 2 метра. Тяга была не очень хорошая. Немножко выходил дым. Сейчас добавил трубу на 80 сантиметров. То есть получается 2,80 будет. И все хорошо работает. Тяга прекрасная. Так, опа. Вот. Видно, что как дым уходит. Хорошо. Так. Вот. Засасывает отлично все. Класс. Так, температура сейчас уже 80 градусов. Буквально топится минут 15-20. Она и до 100 доходила. Сейчас просто я открывал.